на моей жизни я, как говорится, дитя войны и эти яркие воспоминания различные, в том числе начало войны и конец и середина сильно остались у меня в памяти 44 год, август месяц мы провожали на фронт нашего божатого Петю Заколова. Мне было восемь с половиной лет, я самый маленький был в нашей группировке мальчишеской, вот. а он был спортсмен, спор... комсомолец, активист, красивый очень парень. И 20 ноября ему исполнялось 20 лет. А в самом начале октября пришла в охоронке эти Под Прагой не дожил до 20 лет. И эта песня ему посвящается Виктор Бергов.